Да, у нас была такая ситуация, когда при общении с заказчиком выяснилось, что ему очень нравится работа одного зарубежного дизайнера, и это было просто, ну, какой-то невероятный космос для того, чтобы этот дизайнер работал над его проектом. Ему очень нравился Джозеф Ферруджио, и он представить себе не мог, что возможно вообще вот эта коллаборация. А для нашего бюро не оказалось никаких препятствий созвониться с ним, и мы связались буквально на следующий день, рассказали ему о проекте, и он оказался таким простым, свойским парнем в прямом смысле слова, и мы договорились с ним и сначала на интервью, а потом на последующую реализацию. Друзья, мы способны, и у нас есть опыт, как настроить коммуникацию и привлечь любого специалиста в этом мире. Мы всегда ориентированы на клиента и хотим сделать больше, чем от нас ожидают, или чего даже совсем не ожидают в хорошем смысле этого слова.